Куда ж ты глядел, старый? Каб тебе медведь задрал. Бог помощь, ребята. Кости одни. Спрацевался за всем. Есть и нема чего. Дармовому коню зубы не глядять. Не бойся, старый, усё будет, як мае быть. Пикнуть не поспеешь. Каб ты ведал силу мою, дык лапы свои схавал. Брешаш. Будем мераться. Ну. Давай. Спочатку ты. Воду достать не штука. Вось огню сдобыть. Не тым голова прыгожа, что на ёй, а тым, что ў ёй. Ну, звереть можно. Неужо у моей голове только добра? У кожной голове нечто есть. Да не усе ёй карыстацца умеют. А як же моей карыстацца? А, разганіся. Ты головой об древо. Что у ее есть, то и вывалится. Треба мець косовоки, тады сыты будешь. А у тебе тут пусто. Где ж их возьмешь? До коня сходи, може ён и позычить. А у яго не голова, а скарбница. Косолапому харч дал, а мне волчая сыть шкадуешь. Кто слово чаровное ведая, той и мае. Ты мне зубы не заговаривай. Почитай, коли ласка. Заусёды сытый будешь. Ну. Жар давал волк с... Конем, ды у жмени з убы понес. Заговорил, так и он мне зубы, а?
целые. Целые, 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 целые. Некто в лесе сдох. Что волк добрым гуморе? Хорошо на свете жить, рыжая, коли зубы целые. Где ж ты, ядка, розово набрался, а? Конь позышил. У его голова. Палата. Вася, чому ви, травоядні, ситі за нас драпежників життя? Тому що не гонористує ми. А ти не пораєш, як нам, звірам від гэтай гонористості збавиться? Ну, робиться это просто. Треба вехи занести на млин с божьей сполоти. Де сила не бере, треба розумом надточить.